Ну, в первой половине мы допустили очень много ошибок, выкинули мячи в аут, где-то не выполняли установки, поэтому игра получилась такая тяжелая для нас. Но мы молодцы, мы смогли вернуться позже в свою игру, боролись, и в конце, конечно, обидное поражение, такой проход пропустили, и поэтому такое. Обидное поражение. С победой вашу команду. Но я думаю, что сегодня вы достойно выиграли, хотя мы там моментами и хорошо играли. Но для того, чтобы выиграть, надо играть постоянно. Мы начали игру э, как попало, потеряли очень много мячей, дали разыграться вашей команде. А, а когда команда разыгрывается, очень трудно опуститься. Очень много сил потратили для того, чтобы вернуться в игру. И, конечно, я думаю, что вы все баскетбол любите и понимаете, что баскетбол... Не можешь играть только ногами, и не можешь играть только попаданием. Надо, надо играть головой, сердцем и за каждый мяч и, и думать, и что получается. У нас получилось так, что мы пять очков растеряли, там до конца оставалось несколько минут, их растеряли очень быстро, и в концовке ну, просто сыграли не так в защите, как, как мы хотели. Ну, баскетбол есть такая игра, что, конечно, не бывает ровных счетов, всегда бывает, если ровный, тогда будет пятиминутка, все равно решается победитель. Но я считаю, что мы сегодня не сыграли, как мы хотели, как я хотел, как мы вся команда хотела, и поэтому все-таки, ну, ваша команда была лучше. Поздравляю вас, спасибо. За за хорошую болезнь. Страх Ника Темишула в Было задумано, что он промахивается в другие, чем он был подан. Нет. Там было задание забить и потом уже меняться в конце. То, что было. Но не, не забили. И не забили мы в конце четырех фолов И я думаю, что это и решило исход игры. Володимир Шевченко протягом довшого часу був найредотивнішим, але ви його после того посадили в другій половині на лаву и не випускали в чому Да, он нахватив фалов он вышел и не сделал то, что нужно, и он плохо сыграл в общем защите, поэтому мы должны были его поменять, а потом уже, когда оставалось те горячие люди на площадке, все-таки они играли и доверился в конце, чтобы закончили игру те, которые были на площадке. Было, ну, я думаю, что было неплохо, но ошибки Закурдаева, ну я думаю, что дозволим. Один игрок идет по кольцу падать, это, не знаю. Это, скажем так, еще детство не прошло. У нас очень много молодых игроков. Они пока не упадут, пока не проиграют там, каждый по, по несколько игр. Так и в голове, я думаю, что ничего не останется. Как плываются новички в команду, Мальчевский, Малыш? Малыш очень хорошо научен. Малчевский вообще первый старт. И надо привыкнуть все-таки на, за, за свою роль. Он бросил, не попал, но бросал то, что нужно. Я думаю, что, что он будет лучше и нам поможет.